Да. Обезьяний свист 2. Палка должна сломаться. Как вы себя чувствуете? Как вы себя чувствуете, сэр? Плохого. Серега долбанутая обезьяньей породы возвращается. Подержи. Это их любимая ветка. Тебе нормально? Идея. Все обезьяны умеют залезать на дерево, но не слезать. Этот вид животных слезать с деревьев не умеет. А то я сейчас долбанусь. Здесь шипы. Слезай. Надеюсь, опять так же не долбанусь. Ау. Следующая. Нет, неудобно. Обезьяны.